o veículo В уверенности, что миф — это вирус, какая-то болезнь, от которой надо выкорчевывать, разрушать. И демократическое сознание — это сознание, которое развеивает мифы. Mm -hmm. И поэтому сегодня есть люди, которые мифы развеивают, есть люди, которые создают. строят мифодизайн, создают, yeah. будуют. Но, мне кажется, не извлечен главный урок. Урок заключается в том, что мифы, да, действительно фундаментальны, но, с другой стороны, как только люди пытаются на них что-то конструировать и, не дай Боже, сочинять мифы или конструировать мифы, как сегодня говорят, начинаются катастрофы авторитаризма, тоталитаризма. И мы это сегодня видим, когда миф сращивается с идеологией. Для меня очень важно, что мифы не строятся, не открываются, мифы культивируются. Они прорастают, как деревья. Мы не можем создать миф, но мы можем его вырастить. И вот, мне кажется, эта метафора культивирования мифологического сегодня это критическая метафора для Европы. Потому что Европа это как раз э, та часть света, которая достигла больших успехов, но среди успехов есть один существенный недостаток: Евросоюз не имеет своего мифа. Миф Европы разрушен. Э, по принципиальным соображениям хотелось построить такую часть света, которая принципиально не коммуницирует мифологический уровень. Не поймут даже в Конституции Евросоюза ничего мифологического не осталось. Но Например, почему? Да. Ярослав Грыцак, очень известный так. украинский. Историк и мыслитель uh -huh. считает, что одна из самых болевых точек современной Европы ⁇ исчезновение мифа. Так на самом деле, президент Зеленский подсказал им новый миф. Украина форпост post Европы. Вот вам, пожалуйста, это и есть рождение нового мифа. Ну, вот... Помните, как Зеленского критиковали, он как-то сказал, старушка Европа, это же ведь тоже ведь старый миф, который умирает, по сути, да, и Украина помогает рождаться новой Европе. Разве это не так? Или это слишком самоуверенная но ну, смотрите для меня очень важно разделить мифы и идеологию сегодня мы видим что э, все понимают что есть какой-то запрос на смыслы так все хотят научиться работать со смыслами ну, потому что что объединяет россию украину европу сегодня отсутствие он так называемая аномия э, нижайший уровень э, осмысления жизни э, Смыслы утеряли для большинства свою ценность. Это описано социологами уже сто лет. И фактически мы имеем разные стратегии преодоления аномии. Россия преодолевает ее с помощью тоталитаризма, авторитарных решений, mm -hmm. идеологических решений. Европа ее никак не преодолевает. Украинцы пытаются выкарабкиваться, строя новые мифы, новые нарративы. И часто это вместо мифов нам предлагают идеологические решения. Но идеология себя дискредитировала. Ну, По она может потеряла быть, силу. Может быть, и поэтому силу. сегодня говорят мифы, но подразум очень многие подразумевают, кстати, идеологию. идеологию. И разница видна так, невооруженным глазом, потому что иде идеология, потерявшая силу, это когда нас пугают, но нам не страшно когда нам рассказывают великие и страшные истории, но никто в эти истории не верит. Ну, например, как ядерный удар. Ну, вот очень интересно с ядерным ударом разобраться. Интересно, что когда Пингеймер запустил Манхэттенский проект, в какой-то момент он сказал фразу, что, ну вот, мы выступаем в роли прометея. Угу. И это очень красиво, потому что Бахаватгиту все цитируют, цитируются нет за ним. И действительно, атомное оружие, атомная бомба нуждались в этом осмыслении на уровне буквально мифологическом, что это определенный род проявления титанизма. Как бы люди сами себя узнали как титанов, которые вынуждены вершить судьбу мира в ситуации, когда боги ушли. Очень интересно, что немецкий романтизм, немецкая культура начиналась с поэта Гёльдерлина, который оплакивал, тоже, оплакивал уход богов. А Ницше эту точку зафиксировал. Боги умерли. И внутри этих метафор мы провели 20 век. Боги умерли, а мы на месте богов. Поэтому язык, миф о героях, о героизме, что мы титаническими усилиями совершаем героические поступки, это базовая мифологема 20 века, которая себя исчерпала. Так. В 90-е годы уже стало ясно, что никаких титанических усилий и героических поступков нам не нужно, потому что это все приводит к катастрофам. И возник вопрос о том, а что вместо этого мифа осталось. И как будто бы говорили о нищете мифа о том, что ну, есть простой человек, есть его потребности, есть mm -hmm. людиноцентризм. Мы должны ориентироваться на человека в его нужных потребностях в повседневной жизни. И тогда мы построим что-то конструктивное, например, современную Европу. Война, я думаю, перевернула эти карты для нас, перевернула стол разговоров, потому что вдруг внезапно оказалось, что мы снова сталкиваемся с мифами, энергией мифа, перед которой мы, в общем-то, растеряны. И что мы делаем? Мы берем те мифы, на которых мы выросли. Украинские города мы называем городами-героями. Э э героизм – это базовый как бы, язык, э политика героев. То есть мы думаем, что э на нарратив героизма нам поможет. Скорее всего, нам нужен э не политика героев, а нарратив, в котором э рождается что-то более сильное, чем эта героическая позиция. И миф э – это то, что мы можем выпистовать, вырастить… Э но как бы врагом мифа являются идеологические конструкции, особенно нарративы 20 века. Мне кажется, что мы живем в очень любопытное время, которое один немецкий философ и герой 20 века, Эрнст Юнгер, назвал повернем богив. Вот это возвращение богов ⁇ это та ситуация, в которой мы оказались, что в мире присутствуют силы, мощности, энергии рядом с которыми человек маленький, это присутствуют силы, которые масштабируют нашу судьбу, но при этом возникают базовые мифы. Ну, например, начало войны мы встречали с историей Давида и Голиафа. Казалось, это проща Давида, который, будучи маленьким, сокрушает Голиафа. Это было все, что нам нужно. Но уже к 24 году стало ясно, что Давид и Голиаф не вполне описывают нашу историю. Нам нужны какие-то другие истории, и мы внимательно прислушаемся к друг другу, пытаемся дослушаться, какими смыслами мы живы, без каких смыслов нас нет. И этот процесс происходит очень быстро. Я думаю, что проблема мифа в том, что он э, проявляет себя органически. Он растет. Ему для этого нужно время. Uh -huh. а, а у нас времени нет. нет да, да. Ну, поэтому... Кстати, сейчас, может быть, вы согласитесь, может быть, оспорите, но мне кажется, что самый стойкий миф оказался у Соединенных Штатов Америки. Его сформулировал Рональд Рейган, но во всяком случае он его озвучил. Он сказал, что ты можешь в одном из своих выступлений, он как, кстати, Рейгана, как мы помним все время с Зеленским, сравнивают в виду актерской карьеры, и он сказал, что ты допустим, если любой человек любой национальности приезжает во Францию, он никогда не станет французом, а если итальянец, француз, украинец, неважно, приедет в Америку, у него есть возможность стать американцем. И тут не поспоришь, конечно же, да. Но э, наша проблема еще в том, что нам надо построить миф, который нас не будет разъединять, а будет вот подобно американцам объединять нас. Вы видите, что это может быть сегодня? Да, я думаю, что нам не надо строить миф, а надо открыть такие процессы в обществе, в сознании, в культуре, которые порождают сильные конструктивные мифы. И эту разницу стоит увидеть. Вот смотрите, мне кажется, что до войны многие я сам находились в таком предрассудке, воспитанном довольно давно в нас, что естественным состоянием человеческой жизни является мир, а война- это эксцесс и катастрофа. И мы были в этом все воспитаны, что катастрофа- это последнее прибежище негодяев, это бывает крайне редко. и мы все рассчитывали прожить свою жизнь в плохом мире война показала очень простую вещь по моему очевидной сделала что естественным состоянием для человека является как раз война а мир в этом всем потоке войны возможен только в одном случае если мы его культивируем угу. как только мы прекращаем заниматься миром он исчезает угу. потому что мир это продукт очень сложной человеческой последовательной работы культивирования и может быть вся человеческая культура это культивирование мира. В каком-то смысле этот процесс похож на культивирование мифа. Мы привыкли к мифам относиться как к тому, что треб... надо развеивать. И, конечно, это пагубная позиция. Или конструировать. Вот я предлагаю выращивать. Что это значит выращивать ми миф? Во-первых, для каждого человека открывается путь своих собственных смыслов. Мы должны все понять, навищу, во имя чего. Я воюю, живу, развиваю мир, что является тем фундаментом для меня, на котором я готов жить. И эти смыслы между собой сплетаются в мифы. Но я называю эту встречу со смыслами, встречу с красотой, во-первых. И получается, что первая точка роста ⁇ мифотворчество. мифотворчество как про культивируя мифы, это понимание того, что движет человеком в ситуации крайней катастрофы, войны. Я утверждаю, что это все-таки красота. То есть то в нашей жизни, на что откликается сердце, и то, о чем стоит и хочется говорить. И у красоты есть один парадокс очень важный. А красота всегда беззащитна. И если я открываю какую-то красоту в своей жизни, тут же я открываю необходимость, нужду в защите этой красоты, культивирования. Это приводит к тому, что оружие должен я брать. Я думаю, что если мы говорим о мотивации э, воина сегодня, то эта мотивация сводится к очень простой формуле. Что каждый из нас воюет за ту красоту, которую он знает. И я только хотел сказать: это же жизни. тоже разные представления, как немцы говорят, что одному здорово, то другому смерть. Да. да? да. То, что может быть красивым для одного, совершенно выглядит уродливым для другого, да, это ну, тоже проблема. Да. Но красота это то, что э, вызывает в нас желание обсудить, связаться, прокоммуницировать. И мы начинаем сплетать рассказы об этом в какую-то ткань, которая и есть миф. То есть должны быть сформулированы какие-то критерии, условно говоря, красоты, да. равно как и критерии формулы мира, критерии завершения войны. Они да. должны быть едиными. Ну угу. вот сейчас в Запорожье появилась такая инициатива развития так называемого института мира. Так. Вначале кажется, что это что-то не то, потому что война, фронт, но ну, если посмотрим шире, область, это мира это глобально да, вот если посмотреть на да. это с точки зрения того, что мир нуждается в ежедневной культивации, а война будет всегда, то э, тогда оказывается, что институт мира должен быть именно в Запорожье, именно на линии фронта. Угу. А когда мы говорим, что мы нуждаемся в нарративе, э, который питает страну, культуру, державу, мы должны начинать заново, не с коллекционирования старых мифов, каких-то отработанных схем, которые уже застыли, и мы считаем сегодня мифом идеологемы, которые пришли к нам из 20 19 века. Где-то нужно понять источник этих нарративов, где они рождаются. Вот момент рождения мифа, он, наверное, ключевой. И мне кажется, что когда люди собираются вместе, они говорят как раз про эту безбройную красу, безоружную красоту, вокруг которой формируется мотивация человека воевать, защищать, жертвовать собой, жертвовать своей жизнью только при одном условии. Если он знает во имя какой красоты, он это все делает. Потому что красота безоружна. И вот мы сегодня очень увлекаемся разговорами с одной стороны про справедливость. С другой стороны, пытаемся бороться с гибридными войнами, с фейками, с помощью истины и правды. И в этой битве правды и справедливости мы не замечаем, что речь идет не только о истине и справедливости, благе, но еще и о красоте. То есть мы все время теряем третью, третью компоненту человеческой жизни, третий аспект, третье имя, красоту. Истина, добро и красота не бывает без красоты. Вот для меня очень важно, что в ситуации войны все начинается с точки красоты, а не вопроса истины, не вопроса справедливости. И именно из этой точки разворачиваются мифы. Мифотворчество начинается с ответа на вопрос к самому себе, к другим людям, что есть в мире такого, за что ты готов. А Чему ты готов служить, что ты готов защищать, что ты готов культивировать. Ну не ради чего ты готов умереть, а ради чего готов жить. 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 Да, И, вот... ради... И тут главный вопрос культивирования, потому что ну, известно, что с, с, с времен римских так. слово культура означает прежде всего культивирование садов. Угу. И один мой любимый американский мыслитель э, Роберт Харрисон написал книжку «The Gardens» — «Сады», которая показала, что все инновационные, трансформационные решения решались в садах. И он говорит, что у людей в жизни есть два интереса. Первый – смотреть в лицо медузы, медузы истории и удерживаться от очарованности насилием, страхом и войной. Но если человек только имеет дело с кровавой историей, он не способен жить. Должно быть где-то место, приходя в которое, он понимает, ради чего он живет. И это те самые сады. И я думаю, что садоводство, миротворчество и мифотворчество — это три процесса между собой так глубинно связанные, что в каком-то смысле это один и тот же процесс. А, а именно процесс преодоления аномии, процесс преодоления тех форм поведения, которые не предполагают работу со смыслами. Мы, мы попали в парадоксальную ситуацию. СМИ, медиа, которые, телевидение, кино, которые должны работать со смыслами, это их призвание. Вместо этого они работают не со смыслами, а с, с войной тех нарративов, которые мы и без того знаем. Например, с атомным нарративом, мы, э, с какими-то историями с 20 века, которые уже никого не трогают и не пугают. Но э, мы остаемся голодными к тем смыслам, которые способны возвращать нам жизнь сегодня. Слушайте, тогда, если предположим, да, что вот сейчас мы вышли на... Мы сейчас там в коридоре завершения войны. Ну, очень многие ваши коллеги называют это агонией войны. То есть она все равно, это уже финишная дистанция. Тогда возникает вопрос, а что для Путина главная цель вот в, в этой агонии. Он хочет завершить войну на этапе... Начало абсолютной дестабилизации в украинском обществе. Как вы думаете, есть у нас противоядие, есть у нас защита этой, этой попытки дестабилизировать Украину снова и снова? Ну, мне кажется, очень важно увидеть, сколько, как много усилий Россия тратит на работу со смыслами в их понимании. А, ну, например, Киева Печерская Лавра является одной из стратегических целей России. И всегда называются в переговорном процессе. При этом для украинцев все еще до сих пор такие места не воспринимаются как местами смысла творчества. Для россиян лавра это пункт номер три, для украинцев не первые 20 пунктов это лавра. И это касается всех национальных объектов, которые мы называем национальными святынями. Что это означает? Россия работает со смыслами, но это ушло в область идеологии. Это означает, что касается Лавры, кстати, что касается, между прочим, русского языка и победы во Второй мировой войне, это то, от чего мы добровольно отказываемся. Мы да. не понимаем ценности собственной, собственных сокровищ. Мне кажется, понятно, почему мы отказываемся, потому что есть какая-то борьба вокруг вопроса, нужна нам идеология или нет. Кто-то считает, что нужна, кто-то считает, так что не Так ты нет. же наша спадщина, что разве не так? Нет, Институт национальной памяти. Это все-таки про идеологию или не про идеологию? Я думаю, даже в самом институте есть. Не знают, да. Есть это противоречие так. между тем, нужна нам идеология или нет. Я знаю вполне взрослых людей, которые утверждают, что нужна, есть те, которые утверждают, что не нужна, и между ними большая борьба. Но вот в этой точке мне хочется показать, что вообще говоря есть еще более интересные разговоры, чем так. разговоры о том, нужна нам идеология или нет. Россия пошла по пути как бы такой агрессивной идеологизации, и наше спасение, и наша возможность, во-первых, в том, что у нас идеологии очень слабые, и не стоит гоняться на поле идеологии, а стоит присмотреться к тому, что делает нас живыми. То есть в спачине, как вы говорите, или мы стали говорить о том, что э, вместо слова спачина лучше использовать слово надбанья, uh -huh. э, достояние, потому что э, когда мы относим все к спачине, это какой-то склад подурка, подарков, которые uh -huh. мы не заслужили. Uh -huh. Что-то наши предки там э, создали, это нам упало э, прям с неба в виде спачины, и мы не знаем, что с этим делать. Мы ходим как